Кис-кис. Яша, пожалуйста. Я пальчик, я пальчик. Я такую вещь таскаю. Ой, там только что здесь прошло. А, у них переход, где у каждого половинку. Ой, да, пойдем. Сюда нельзя перелезать. Потому что... Я сейчас видишь меня, конечно. Я сейчас видишь Смотри, пойдем. Смотри, еще отсюда вот видно. Да. Это она, которая спала тут. Да. О, там стала охотиться. О, та вторая. Мне стало интересно, что он там делает. Опа. Бегает, да. Ну, тут животик. А вот это, А, хотел ты. а вот это специально, можно сюда? Пускай сюда. Опа. Играют. О-о-о-о-о-о. Загорцевала. Опа. Тут не хочет одна играть никак. Не проснулась еще, да. Ну, пойдем. Ага. Вот не вижу, Миша. красота какая. Красивая, да? Идите, сейчас попьем. Я думаю, пусть ты скажешь, пока я хочу рыбу. Нет, здесь она была маленькая. Да. Стала там одна лапка так. А, коготки ты посмотри. Ой, какая-то такая мягенькая, такая. Хочется и так поцеловать.